Ну, Сань, я же тебя просил электрику сделать. Что ты водосточку понаделал? Еще и в дырках все. Так это линевка. Ну так <laughs> я. А откуда вода внутри может быть? Скажи мне. Что ты за ливневка в дырках? Ну, так это специально дренажка. Ну и что? Сколько она стоит? Для тебя миллион. Да я же говорил, бюджет 15 тысяч гривен. Я Тут, подумал, наверное, вот оливневка только стоит 1100. Не, я подумал, 15 тысяч долларов. Доллар дорожает. Но ну, на сегодня 600, завтра 800, послезавтра миллион как раз закончится. Хорошо, это убираем. Угу. Вот это что? Это на однушку на твою полностью автомат. Именно. Однушка? Ну да, тоже, уже, да. Ты ж просил не раздувать. Я тебе урезал на карту. Так я попросил 20 розеток максимум. Не, так 20... а это вообще Теслы, ну, 20... сколько немає, 20... оборудование. Все правильно, 20 розеток и там у тебя точка. На каждую точку идет автомат. Так положено, сейчас сделать. Я тебе говорю, это нормальная цена. Вообще. У тебя два ляма всего лишь выходит. За все. Так мне сейчас надо машину продавать, чтобы просчитаться за вот эту ливневку твою и за вот эти 20 розеток. Ну, можно две продать накинем сверху. Ну, одну мне надо, что А одну там куда-нибудь. А вот эти автоматы, это ж, наверное, ты уже где-то по карманам, да, ушло? Ну, Но мне... они ж тут должны были быть или как? Так, а не без этого, ну, что ж поделать. Такая жизнь, ты же не докажешь это уже, правильно? Есть камера, не могу. Потому что я их ставлю, значит, не докажешь. Все. Все, короче, я ухожу, я просто, я, мне сейчас